Время 4. Капец, чуть не врезался. Время 4 утра. Мы в щи. Баскетбол ногой. Оп. Фух. Фух. Красиво утром. Вот что творит бессонница. Блин, кайфово так кататься на самом деле. Людей нет. Никто не мешает.
лужайка. Красота. Ради такого стоит жить. Как пафосно прозвучало-то, а? Поехали обратно. Главное, один поворот не пропустить. Ой, блин, грязюка. Что-то я не туда немного выехал. Ну ладно. Да, покрышки надо менять под такой грунт. Немного не там выехал, где надо, но в целом уже вернулся. Хорошо. О, котя. Кс-кс-кс-кс. Все, скрылся.
Капец, тут все заросло. Эй. Что ж ты в штанах, а не в шортах? О, репейник. Твою мать. Чувствую, будет весь в колючках сейчас. Ни одной колючки. Либо я скользкий тип, либо колючки поддали. О, нифига, здесь наконец-то асфальт сделали. Нормальный.